Пречистая святая Варвара, тебе на высоком столпе от Отца поставлену, помышляешь в себе мане Божьим тебе сибити, возводиму, разумное же, восхотевши в сердце своем положить, теми от тьмы, от скосвету и от предельцы идолов, ко истину могу, умни восхождение поече ему. Аллилуйя! Твори Творце, разумейте, Дева Святая Варвара Ищущи, беседовавши со своим разумом, глаголя от темнику миру чудным светилом небесным, как обе создатися можно рцими, к ней живом собсолником. Рече, все Божий язык бесове, един же есть Бог и Господь, и же небеса, и вся светила их сотвори. Таковому Твоему, мудрая Дева, разуму удивящийся лаволем, радуйся паче старец и идолослужительник, разумнейшая, радуйся паче мудрецем мира сего, мудрейшая, радуйся ко Тебе, безвестная и тайная премудрости своя, Бог явил есть, радуйся, как у Тебе истинного, богословия сам Бог слова научил есть, радуйся все звездочетцев, умом Христовым превосшедшая, радуйся явственнее паче воник, небесный круг прозревшая, радуйся, яко в твари аки в зерцале, самого Творца усмотрела еси, радуйся в созданных светилах, несозданных свет узрела еси, радуйся ныне уже, кроме зерцала, свет лица Божия на небесе зрящая, радуйся тем светом неизреченно веселящаяся, радуйся, умная звездо, и я же озарением лице Божие, яко солнце светло нам является, радуйся мысленное луно, ей же ночь заблуждения, яко день просвещается, радуйся, Варваро, невеста Христова, прекрасная. Сила Вышнего дадет туда святи Варваре, яко же древле пророку Езекиилю, лице Адамантово, сильно пред всеми идолослужителями, воеже не убоятися ей от зверского лица их, не ужасайтеся лютого прещения, тем же содерзновением, муже мудреная дева взываше, Троицу чту едино божество, и той верно поклоняющийся, велеласно поя, аллилуйя! Имущий святая Варвара, свыше данную себе мудрость, восечек детелем бани, отеческий амнионем он проявляет тайну Святой Троицы, повеле три окна в бане устроите, аще рече идолослужители, уста ему ты не глаголут славы истинного Бога, то каменная всей бане, стены треми окнами, аки треми уснами да свидетельствуют, яко един есть Бог в Троице святей, от сия твари славимый и поклоняемый,
за таковое убо мудрование, святаго я Варвару, прими похвалу сию, радуйся в троекратной бане купель святого крещения, во имя Троицы Пресвятые изобразившая, радуйся в купели воды и духа, к сим же и крови Твоя, мученическая Тебе измывшая, радуйся, яко треми окнами тмомного Божия, Троицы святей противного прогнала еси, радуйся, яко окнами треми свет троический ясно узрела еси, радуйся, яко теми треми окнами презрено тя солнце правды, тридневно воссиявшее от гроба, радуйся, яко теми тебе воссия день троического спасения, радуйся, сердце твое, единому в Троице Богу всегда отверство имевшая, радуйся, чувства твоя, пред братьев триех врагов плоти, мира и дьявола крепко заключившая, радуйся, яко в души твоей тремысленные окна веры, надежды и любви устроила еси, радуйся, яко теми треми окнами при троическом божестве и треми деньми воздвиженному телу Христова Церковь усмотрела еси, радуйся, яко тебе небеса от триех и иерархий ангельских отверзошася, радуйся, яко тебе горние обители троическое радостно прияша, радуйся, Варваро, невеста Христова прекрасная. Велия Отца Твоего, дышущего прещением и убийством, воссумена в храме души Твоя святая Варвару, но того невозможе поколебатием, основан Бобе над твердом веры Христовой камени, на нем же Ты, мудрая Дева, неподвижимо стоящий, укрепляющему Тя Иисусу Христу, песнь воспевала еси, аллилуйя! Отецю Діоскор, неслышанный о святій Троїці словеса, яко аспід луги затка уши своя, і по подобию змину з жалом єдоносному стремися сострем, меча на твоє убийство, но ти, невеста Христова Варваром, подражаючи жениха твоє Ісуса, біжавши от меча Іродова, білися от меча Діоскорова, желающий сердце от зверской ярости в любовь отеческую обратите, мы же разумное Твое бегство, звание почитаем сими. Радуйся, блаженная и знанная из дому земного правды ради, радуйся, богатая в боли, лишенная отеческих вас Христа ради, радуйся, яко Твое обещание Царство Небесное, радуйся, яко тебе готовися вечних благ сокровище, радуйся, словесной Анице, от злого волка мучителя, к доброму пастырю Христу прибегшая, радуйся, во двор праведных овец и одесную стоящей вшедшая, радуйся, незлобивая голубице, от земна в ранок покров небесного отца орла прилетевшая,
Радуйся в крови крылую, добрый тебе покров обретшая. Радуйся небесного Отца, чи честная, як от земного родителя сбесчеси на смерть гонима белонеси. Радуйся, як от бессмертного Господа славы, в жизнь вечную со славою приятой еси. Радуйся, Твоя же и нам жизни, пресно желающая ходатайце. Радуйся, прилежа у нас к Богу молитвеннице. Радуйся, Варваро, невесту Христова прекрасная. Отец, ты звезде белая, и подобна святая великой мученице Варвару, бежащей по пред отцем твоим, наставляла сито таинственне на путь ведущий ко праведному солнцу, от деви воссиявшему Христу Богу, обачен душевными остеплен очима, обе телесными, не узреть я пред собой бежащую, ты бо сквозь каменную, тебе велением Божиим, расступившуюся гору прошедшей, скрылась и святочи его в каменной пещере, да среди каменя, яко птица, да сегла с Богу, воспевающий Аллилуйя. Тя пастырье вверху горы овцы пасущие, камени криющиеся, дивлякуся глаголюще, что сия словесная, апница коего волка бегает, и седя скор пачи волка лютейшего сече на гору, и тебе там оскриющуюся обрет, и похитив за девические твоя власы, влечащи ко своему дому, по жестокому пути, на нем життя вернее, сретаем приветствие сими, радуйся младому еленю на горах, ароматских уподобившаяся, радуйся горние пачи дольни, восхождение в сердце твоем, полагающий возлюбившая, радуйся, избывшая погибельного идолослужения рова, радуйся на гору троического поклонения востекшая, радуйся сквозь каменье прошедшая, от каменосердного бегающий гонения, радуйся среди каменья камень Христа, утверждающего тебя обретшая, радуйся в пещеру каменную вшедшая, видеть Иисуса в гробе каменном бывше положенно, радуйся уже того видящая, на престоле славы сидяща, радуйся ко власи главы твоя, за Христа хранящего, да и власть главы человеческий не погибнет, исторга не суть на земли. Радуйся, коти от Христа и зачтение суть, ко венчание на небеси. Радуйся, власы твоя кровью доле, яко цветами обогревшая. Радуйся за плетение власов твоих, окровавлены, венец тебе золотый обратившая. Радуйся, Варваро, невеста Христова прекрасная. Проповедником, богоносным апостолом Христовым, порівнувавшим дерзновенно пред лицем учителей,
проповедано Иси Христа, истинного Бога, и Его ради лютеране, власяными руби и острым члепием, болезненно потираемая, мужественно претерпела Иси, святая Варвару, тем же в темницу сожденна, в неяке в чертозе, о Христе Иисусе, ликовано Иси, поюще Ему Аллилуйя! Твоем просвещении истинного Богоразумия, воссияй в очи всех Твоих свет Божественного лица, Своего Христос Господь, Той бояко возлюбленный, Твой жених, полунощий Тебе непорочней своей невесте, темницу пришед, любезно Тебя посети, от ран исцели, и светлости лица Своего, неизречену душу Твою, возвесели, наш же верник научи петь и тебе сицевая, радуйся за страдавшего биение Христа, нещадно биенная, радуйся биение терпением невидимого врага убившая, радуйся язвы Господа твоего на теле твоем носившая, радуйся от всех язв тем же Господем на теле твоем исцелевшая, радуйся, яко сам Господь, свет мира тебе в темнице бывший, себе явил есть. Радуйся, яко сам души и тело врач, тебе больную посетил есть. Радуйся через земную темницу, небесный чертог, светло вшедшая. Радуйся от кровей твоих, брачную тебе одежду искавшая. Радуйся, яко тобой от многих ран грешни исцеляются, радуйся, яко тобой от всех болезней с верою тебя призывающие уздравляются, радуйся, уз греховных скорая решительница, радуйся, язного злобных добрая целебница, радуйся, Варваро, невеста Христова, прекрасная! Хоть я шу безумно мучить его желание свое улучить и и еще покушающемуся ласкательными словеси тебе, святая Варвара, от истинного Бога отвратите, ко прелестным идолам, ты, яко мудрая дева, отвещала иси тому, первые тверди Адама от мягкий воск притворишь, нежели меня отвратишь от Христа Бога моего, то оба с Отцем и Святым Духом едино истину Бога исповедую, славлю, хвалю и поему. Аллилуйя! Человечья ярость, зверообразный мучитель, да тебе, святая великомученица Варвара, повели на древе повесите и ногтьми железными тело твое строгати и свещами горящими твоя опаляти ребра, еще же и млатом во главу тяжко бить и сие, паче естественное терпение твое. Бо благовинно воспоминающе похвалами блажим тя семи,
Радуйся, яко повешена была, еси на древе Христа ради на кресте распятого. Радуйся, строгана по ребрам Иисуса ради копьем в ребра прободенного. Радуйся, яко огонь любви к Богу в сердце твоем возжила еси. Радуйся, яко за того огненными свящами палима была еси. Радуйся, твердейшая адамантия, в терпении невредимом. Радуйся, крепчайшая каменного столпа, в мужестве непоколебимом. Радуйся, яко млатом бившим тя по главе венец царствия тебе исковася. Радуйся, яко тем же млатом глава врага твоего сокрушися. Радуйся, яко со Христом Его ради на земле страдала еси. Радуйся, яко с Ним и о Нем на небеси прославляешься. Радуйся всех врагов наших, крепкая победительница. Радуйся во всех бедах наших, скорая помощница. Радуйся, Варвара, невеста Христова прекрасная. Странное и страшное, святые Варвары, страдания видящие, благоверная в женах Елеония, удивися зело, как о млада отроковица, юность нем телеси таковые, мужественно за Христа терпит муки, та же слезного исполнившегося умиления, благодарственно и та возопи Христу Богу. Аллилуйя! Сладчайший Иисус, сладость, весь желание Тебе быть, святая Варвара, слад Собой Его ради, горькие терпелые си муки, глаголющи чашу страданий южи, дадем ей возлюбленный мой жених, нимом лепите тем же, и сама показалась еси чаша, сладость чудесных исцелений изливающая, всем упьющим Тебе сицевая, радуйся, отвершая в адское горе, идольскую горесть, радуйся, возлюбившая небесную Иисусову сладость, радуйся, мысленная ставно, ману брашно, творение воли Божия в себе имущая, радуйся, верных во благие желания исполняющая, радуйся, рекой исполненная, благодати Божия водами, радуйся, источнище кипящей чудес излияний, радуйся, как пчела, от зловонного идольских жертв дыма отлетевшая, радуйся во благоуханную мира Христова, воню сладце притекшая, радуйся, яко твоими по всем теле язвами, была еси подобна соту, радуйся, яко крови твоей капли, сладчайшие паче меда быша, пресладкому Иисусу. Радуйся ко всем верным воспоминание Твое, пресладко. Радуйся ко всей Церкви Христовой, имя Твое пречестно. Радуйся, Варваро, невеста Христова прекрасная. Естество ангельское верию, возрадуйся радостью, узреши мужественную крепость твою, святая и непобедимая мученица Варвара, видишь бо ангельские чинови, ветку врага, пригордую князя тьмы, со всеми бесовским идольским полчищем, о тебе единые молодые девы посрамлено, побежденно же и под нозе твои повержено. Верим, Ласову запиша Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
варварскими своими язык и не возмут изречи величество твоих болезненных страданий, о варвару. Кто воскажет болезнь твою, коли кобе, егда соса твоя урезана быша, кто изречет студ лица девического, егда обнажена по всему граду от беззаконных мучителей Вадима была иси, всецевой болезни бесчестие твое мы, точи воспомянувши, содрогаемся, радуйся, доброе лето росли сада Иисусова, радуйся, истинная лоза винограда Христова, радуйся, два соса твоя, отрезанная, аки два грезна в честь Господеве своему принесшая, радуйся, кровь твою, аки вино умиления в аптек источившая, радуйся, яко Христа ради обнаженного, и ты, рис твоих, совлечена была еси. Радуйся, яко сего ради во Иерусалиме рогательне Вадимово, и ты по граду на поругание Вадима была еси. Радуйся, от ангела светлую одеждою в наготе твоей одеянная. Радуйся, тою от студных очесть невидимо покровенная. Радуйся, чудный ангелом и человеком позор бывшая. Радуйся, и самих мучителей терпением твоим удивившая. Радуйся, яко сим Господь свыше презре на твоя страдания. Радуйся, яко сам той подвигоположник, похвали подвиги твоя. Радуйся, Варваро, невеста Христова прекрасная. Спаси хотя душу твою, о теле твоем всячески не одела еси, святая Варвара, еда бы на тебя местную на смерть осуждение изиде, и под меч острый аки, под венец красный радостно идущий, по мученическом подвизе тебе укрепляющему, воспевала еси песни «Аллилуйя». Каменный сердец бы сдя скоро твой, святая Варвара, неужели родитель, но лютый мучитель, той бы, яко услыша твое мечное на смерть осуждение, не точи от смерти твоей не поболе, но и сам своим мечем на месте осуждения твою святую сече главу, и так и по предречению Господню, окаянный отец предаде на смерть свое чадо, Той бо блаженней твоей кончине, прими от нас пение сия, радуйся за главу Церкви Христа, под меч главу твою преклоншая, радуйся за любовь к небесному, человека любивому Отцу бессмертному, на смерть от земна бесчеловечного Отца, тленного преданная, радуйся течение мученического пути, скончавшая добрее, радуйся веру бессмертному, Обручнику Христу до смерти, сохраншая бодре, радуйся силою свыше набрань, противу сим, преисподних припоясанная, радуйся победоносную славою, вышних от Христа победителя, одеянная, радуйся оружием благоволения Божия, венчанная на земли, радуйся цвета нетления, украшенная на небеси, Радуйся девам доброта и похваление, радуйся мучеников красотой радование, радуйся христиан крепкое прибежище, радуйся верным твердое заступление, радуйся Варвара невеста Христова прекрасная. Не наше похвальне, аще бо
бы ты, мучительный веме, яко несть довольны по достоянию восхвалить и тебя, святая, си хвальная мученица Варвару, обаче, може, к тобой нам обильно подаваемы, дарование благодарни сущи, Богу тебе своими благодеяния прославляемо, благодарственные усты поем, аллилуйя. Приемную свящу на небесной свящнице пред престолом Святой Троицы поставленную зрим умними очима тебе, Святая Дева Варвара, ото не в дожде, егда ночных грехов наших мрак, мучими молитв твоих просвещающий и нас на светлую спасение стезю наставляющий подолгу достойно, если от нас званием быть почитаемо сими, радуйся святовным луче во них ликов, чертог небесный радостно виденная, радуйся от мученических полков, под венец славы провождаемая, во гласе радования, радуйся от всех жителей небесных, приемщая от Господа целование, радуйся, яко мзда твоя, много есть на небесе, радуйся, яко радость твоя вечна есть во светлости святых, радуйся, от раб видимых и невидимых крепкая нам заступница, радуйся, радости нам, благодати же и славы вечной ходатайнице, радуйся, душевный и телесный дух наших целительнице, радуйся, спасительных благ земных и небесных подательнице, радуйся, яко тобою от нечаянной и вечной смерти сохранение бытия уповаем, радуйся, яко тобою вечную жизнь улучшите богонадежно чаем, радуйся, Варваро, невеста Христова прекрасная. Благодать от Бога нати есть, храните и соблюдайте от внезапные болезни и наглые смерти всякого человека, верою, любовью и благоговением, честное твое страдание воспоминающего и почитающего, то я благодати не лиши нас, добрая Дева Варвара, да и мы, здрави сущи телом и духом, в нынешней и будущей жизни о тебе поем Богу, аллилуйя. Крепкие подвиги, почитаем страдания, валим долготерпение, ублажаем святую Твою кончину, славим Твое в немощи, теле показавшееся, непобедимое мужество, им же на земле и на небеси прославилась Еси, святая и добропобедная великомученица Варвару, и в честь Твоих победоносных подвигов и страданий похвальное воспеваем Тиси сия. Радуйся от ангельских чинов, сожительство их любезно приятая, радуйся от девственных ликов чертог небесный радостно виденная, радуйся от мученических полков, под венец славы провожаемая, во гласе радования, радуйся от всех жителей небесных приемшая, о Господи, целование, радуйся, яко мзда твоя много есть на небесе, радуйся, яко радость твоя вечна есть во светлости святых, радуйся от враг видимых и невидимых крепкая нам заступнице, радуйся радости нам, благодати же славе вечная ходатайце,
радуйся душевных и телесных недугов наших целительнице, радуйся спасительных благ земных и небесных подательнице, радуйся, яко тобою от нечаянной и вечной смерти сохранены быть и уповаем, радуйся, яко тобою вечную жизнь улучите, богонадежно чаем, радуйся, Варваро, невесто Христова прекрасная. Святая великомученице Варваро, нынешнее наше моление приемши от всяких болезней душевных и телесных, и враг видимых и невидимых нас избави, и от вечного мучения Твоим богоприятным ходатайством сохрани, да с Тобою на земли живых вовеки поем Богу Аллилуйя. Мученице Варваро, нынешнее моление приемши наше от всяких болезней душевных и телесных, и враг видимых и невидимых нас избави, и от вечного мучения Твоим благоприятным ходатайством сохрани, да с Тобой на земли живих вовеки поем Богу. Аллилуйя! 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 Многострадальная, всехвальная, святая великомученица Варваро, нынешнее моление приемши от всяких болезней душевных и телесных, и враг видимых и невидимых нас избави, и от вечного мучения Твоим благоприятным ходатайством сохрани да с Тобою на земле, живых вовеки поем Богу. Аллилуйя! Непорочно сохранче, честная Варваро, ангелом сожительница, быть исподобилась Иси, с ним же еда поешь, троическую песнь Богу на небеси, услыши нас, поющий тебе на земле, похвальное пение сия, радуйся от руковицы, Богом Отцем предоставленная, быть и сообразно в страдании образу Сына Его. Радуйся, Сыном Божиим, светом от света, призванная из тьмы в чудный, свет веры и благодати Его. Радуйся, яко позвавшему Тя, Святому Духу, и сама телом и духом стала свята еси. Радуйся, яко от скверной плоти и духа непорочну, Тя соблюла еси. Радуйся, рожденному от Девы, жениху Христу, Дево Тя чистое обручившая, радуйся, земного обручника, паче небесного знати, не восхотевшая, радуйся, крине девства, посреди терня идольско, прорадшей доле, радуйся, цвете чистоты, в неуедаемой славе цветущей горе, радуйся, в небесном вертограде, престола благоухания, наслаждающаяся,
радуйся, краснейшего паче сынов человеческих, зрением тому утешающая, радуйся, убелившая риза твоя, в крови анчей на земли, радуйся, в лице девственном последующая, Божьему анцу на небеси, радуйся, Варвару, невесту Христова, прекрасная. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Дорогие братья и сестры, я иеромонах Никодим Шматько, настоятель храма в честь преподобного Сергия Радонежского православной гимназии города Сергиев Посад Московской области. В нашем храме проходит молитва по соглашению в честь преподобного Сергия Радонежского. Мы молимся о семейном благочестии и благополучии, о благочестивом воспитании детей, о воинском служении, о защите веры и Отечества, о единстве народа и его благочестии, достойном монашеском и священническом несении креста. Каждое воскресенье в 22:00 приглашаю вас читать акафист по соглашению в честь преподобного Сергия Радонежского. Присоединяйтесь к молитве вместе с нами. Присоединяйтесь к молитве по соглашению вместе с иеромонахом Никодимом Шматько, а также к молитве, совершающейся в 20 храмах и монастырях, только на сайте pravozhizn.ru молитва.